Ну, прежде всего хочу поздравить своего хорошего товарища Женю, команду всю Гаверла, болельщиков, хорошая баскетбольная атмосфера в зале, и всегда мне очень нравилась эта команда. И, наверное, с нами какую-то злую шутку сыграла первая игра с Гаверлой, которую мы играли дома когда мы в двух овертаймах проиграли там очко, совершенно обидная игра, там намазали много штрафных, но я за эту игру уже это уже история. Сегодня, честно, я буду разбираться, я не знаю, что произошло с командой. Просто стыдно сегодня перед нашими болельщиками и перед вашими болельщиками за игру своей команды. Потому что готовили совершенно другое. И показали агрессию. Была агрессия в защите на домашних играх. Нормально защищались там мы в последней игре, которую мы играли в Донецке. Сегодня не было защиты. Совершенно ужасное нападение То ли сказался долгий переезд сюда Но э, те люди, на которых я рассчитывал как на лидеров Конкретно это Фрейзер и Мальчевский Уже которую игру выпадают абсолютно Статистика 16% с игры Получается 11-3 Бросил Фрейзер Причем он бросал э, в 90% случаях сам вообще один э, Игра Мальчевского это вообще катастрофа меньше претензий к тому же Анисимову, который э, пытался там что-то сделать, сделал нападение более-менее, там сделал сколько получается, три, по-моему, блокшота, ну, или четыре, четыре даже. Но э, долго говорили о настроении на игру и начали как безобразно. Когда мы проигрываем первую четверть, двенадцать очей и... Нет, десять, это двадцать шесть, шестнадцать. У нас три командных фала, когда мы не успеваем остановить игру с быстрый прорыв соперника, потом начинаем искать куда-то бежать своих игроков, а надо уже брать ближайшего игрока, получаем легких три-трех очковых броска. В общем, с этим очень, очень я недоволен, конечно, и рассчитывал большего, большей, лучшей игры от наших новых игроков, но Хэмптон вообще сегодня какой-то растерянный был. И не ожидали такой агрессивной защиты. Я так думаю, что я ожидал. Не ожидали игроки. говорили мы об этой агрессивной защите, что они к этому должны быть готовы. К сожалению, все это, все это провалили. Почему причина партии Скажем так, он покинул расположение нашей команды. Все, спасибо.